что, товарищи, погода у нас сегодня не для покатушек. Резко пошел дождь. Я, конечно, знал, что он будет, поэтому не стал выкатывать. В общем, занялся я велосипедом, почистил цепь. Теперь она у меня вот такая вот чистенькая, смазанная полностью. Она прекрасно очищается. У меня есть специальное полотенце для цепи, можно так сказать. И покупал вот такую вот щеточку. То есть цепь у меня теперь чистится хорошо. Прошприцевал педали. Прошприцевал я их обычным шприцом из аптеки. Набрал в него смазку, которую покупал. И загнал ее полностью сюда. То есть она мне где-то вот сюда вот зашла. Хватило целого тюбика, грубо говоря. И еще хотел сказать большое спасибо комментатору, который написал подтянуть вот этот болт. То есть я реально подтянул с двух сторон. Вот оно видно. И скрип пропал. Спасибо тебе большое, то, что мне подсказал, а то я уже не знал, как бороться с этим.